не могли бросить ни одного дня. Деда, смотри, какими красивыми стали наши розы. А какой у них чудесный аромат. Только почувствуй-ка. Интересно, могли бы вы открыть розы? Конечно, сможете. Вы сами как цветы, только вам нужно раскрыться. У меня есть для вас сюрприз. Какой, бабушка? Спасибо, бабушка. Далеко-далеко от этого места следующий тролль смастерил зеркало. Но в этом зеркале все хорошее виделось дурным. Прекрасное безобразие, а как волшебно. И вот тролли хотели поднять это зеркало на самое небо. Но
девочка, и что ты делаешь здесь? Меня зовут Ева. Я иду по белому свету искать моего брата Кая. У тебя чистое и смелое сердце, девочка. И чтоб тебе пройти твой путь и спасти Кая, пусть в тебе проснется сила любви, а над головой расцветет прекрасный цветок. Федя, а что это за сила? Это сила, дарованная великой матерью. Она та, кто дает бесконечную любовь. У нее нет начала и конца. Хочешь ли ты пробудить эту силу? Да, конечно. Тогда подними свою правую руку на сердце и скажи: «О, великая божественная любовь, войди в мое сердце». О, великая божественная любовь, войди в мое сердце. А теперь подними свою ладошку перед собой. Это радуга, твоя защита. И теперь я смогу спасти Кая. Да, сможешь и сможешь стопить лед в его сердце. Большое спасибо. До свидания, милая фея. До свидания, милая девочка. А далеко, а тем временем, в ледяных чертогах снежной королевы в странном забытье пребывал Кай. Он сидел на ровном, как зеркало, полу и складывал фигуры из плоских резинок. Какое совершенство граней, ни одной неправильной линии. Тебе холодно, Кай? Нет, я не чувствую холода. Это хорошо. Кай, а ты помнишь, что такое любовь? Нет, я не помню. Ты стал очень умный, Кай. Скоро твое сердце станет совсем ледяным. Тебя будут безразличны эти глупые люди, их страдания и радость. Ты высшее существо, Кай. Никто не сравнится с тобой. Ты хочешь получить власть, Кай? Но я не знаю, зачем она мне. Как? Ты не знаешь? С помощью власти ты сможешь играть с людьми, как этими ледяными. Все будут делать так, как захочешь именно ты. И никто не сможет тебе перечить. Разве люди это день? Бабушка говорила, они с Гердой как цветы. Ты помнишь Герду? Ты должен навсегда забыть о ней. Самые правильные цветы – это ледяные цветы. Да, но не совсем не пахнут. Мальчишка, как ты смеешь перечить мне, снежной королеве? Я обращу в лед сердца людей, и весь мир будет ледяной пустыней.
вашей еде. Ты хочешь меня обидеть? Нет, нет, давайте свой обед. Вот так бы и сразу. Сочные, вкусные червячки. Что может быть лучше? Ну что, сочные червячки, да? Или вкусные? А что насчет твоего братца? Он пришел в наш королевский дворец издалека. Теперь они с принцессой большие друзья. Наверное, это он. Видишь меня скорее. Я хочу
контрастировать. А давайте я стану вашим другом. Но у нас еще никогда не было друзей. Тогда я стану вашим другом. Ну давай попробуем. Давай мы покажем тебе наших зверушек. Это наш северный олень. Понты корявые. Не понты, а панты. Я не важен, я снова свободный. Ой, он говорящий. Будем много болтать. Нет, умолкнет. Разводи ножки останутся. Ну теперь говори, кто ты, откуда явилась. Меня зовут Гена. Я иду по белому свету искать моего названного брата Кая. Он что, такой крутой пацан, чтобы бегать за ним по всему свету? Ой, сейчас заплачу. Я видел, что увез его девочка. Как? Ты видел Кая? Где он? Чего? Правда видел? Говори живо, рогатый. Кая назвалась Снежная королева. Я видел ее сами, а за ними сами с мальчиком на моей родине, в крайнем севере. Отпустите меня, пожалуйста, на север. Смотри, как у нас здесь круто. Сами себе хозяева. Оставайся с нами. Разве я могу бросить своего брата в беде? А настоящая свобода, она внутри. Это свобода духа. А хозяевам тебе можно стать, только проводив божественную силу внутри себя. Что? Какую силу? Силу любви. Хотите ощутить ее? Да. Тогда положите свою ладошку на сердце и попросите: о, великая божественная любовь, войди в мое сердце. О, великая божественная любовь, войди в мое сердце. А теперь поднимите ладошку перед собой. Что-то, я его чувствую. Эй, понтовый, немедленно ведите черную Каю. Я отвезу ее в самом свежем месте. До свидания, пока! Северный олень нес Герду далеко на север. Герда спешила изо всех сил, но Снежная королева видела их приближение. Ветра зимы, стужа, морозы, вьюга, услышьте
Верно. Посмотри, какими красивыми стали наши розы. А какой чудесный аромат. И наступит время, когда у всех людей исчезнут ссоры и скука, и весь мир превратится в чудесный дивный сад. Аплодисментами поблагодарим наших артистов. Я думаю, что ребята не зря старались. Итак, Герда, Таисия Кузнецова, аплодисменты. Кай, наш милый Кай, Кирилл Сич. Неподражаемая снежная королева Анна Потапова. Наши превосходные авторы Алиса Судакова и Никита Сич. Самая нежная фея цветов Миланочка. Аплодисменты, пожалуйста. Наш черный ворон Данил Карасев. Мне кажется, самые добрые разбойники Алиса Шупо и Никита Демидов. Наш добрый помощник олень Саша Тимирбаев. Ну и обаятельные принц и принцесса Алиса Воробьева и Александр Колгушкин.
огромное нашему педагогу Кристине Геннадьевне. Вы настоящая волшебница, потому что вы делаете волшебство с нашими детьми. Спасибо.